плохо на сцене. Я не говорю, что, может быть, заболел, и люди начали молиться, чтобы чтобы я мог выдержать. Но на самом деле мне не было плохо. Я был переполненным. Я слов нет, чтобы передать вам. Вся моя внутренность была наполнена Духом Святым, что моя сердце не выдержала. Просто, и все покрыло меня, как будто бьет меня, просто, но как одеяло, как покрывало облако, просто меня несет, просто как ветер. И я еле-еле просто молюсь, что Господь дай, потому что я знал, что все люди это слышат. Мне надо было говорить, и я слышал, и я видел там это в Канаде много раз, как люди подходят на сцену и падают, просто не могут говорить. Собрание сорвано. Я знал, что Господь не дай это собрание сорваться, Господь сегодня. А то мои люди не поймут. И я благодарю Бога, что Он мне дал эту проповедь, потому что эту проповедь мне дал до вчерашнего дня. Я не знал, что будет здесь вчера вечером. Но эта проповедь будет дать вам объяснение того, что Бог начинает делать в нашей церкви. Допустим, кто-то упал вчера от эпилепсии и так далее. Вам не надо беспокоиться об этом. Дух Святой сам уже здесь. Он без вашей веди вон, Дух Святой будет это осуществлять. Потому что люди начали меня звать, иди сюда, со сцены. Чтобы я пришел молился. А Дух Святой же ближе к этому человеку, чем я, который здесь. Амин. Слава Богу. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Слава Богу. Аллилуйя. Давайте откроем Ефесянам. Ефесянам, 5 глава. 17 по 21 стихи. 17 по 21 стихи. Очень внимательно я прошу вас слышать и очень внимательно быть просто принять все это слово к сердцу, потому что это надо для всех нас, чтобы мы могли знать, как Дух Святой будет работать, как Он работает и как нам работать с Ним, когда Он будет так действовать. 17 по 21 стихи. Итак, не будьте нерассудительны, но познавайте, что есть воля Божия. И не уповайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь духом, назидая самих себя псалмами и словословиями и песнями духовными, поя и воспевая в сердцах ваших Господу, благодаря всегда за все Бога и Отца, во имя Господа нашего Иисуса Христа, повинуясь друг другу в страхе Божьем. В 17 стихе Библия здесь говорит: итак, не будьте нерассудительны, но познавайте, что есть воля Божья. Очень важно, чтобы в это последнее время, в котором мы живем, чтобы мы, христиане, чтобы мы, верующие, чтобы мы, дети Божьи, знали, что мы живем в последнее время. И в это время Бог просит нас, чтобы мы не были нерассудительными. Очень важно, чтобы мы были мудрыми. На английском это слово нерассудительный обозначает не будьте не мудры, будьте мудрыми. То есть нам надо быть мудрыми. Нам не надо быть нерассудительными. Вы здесь? Бог говорит, не будьте нерассудительными, но познавайте. Есть вещи о Боге, которые нам надо знать. И нам надо знать прежде всего движение Его Духа. Допустим, многие вещи начнут происходить. И то, что произошло вчера, почему люди начали думать, что я упал, мне было плохо, или я заболел, это потому что они не были достаточно чутки к Духу Святому, чтобы слышать от Духа Святого, что это не болезнь физически, и это не пьянство, как эти люди подумали в день Пятидесятницы, что это Дух Святой это делает. То есть, если мы не будем рассудительными, мы не будем знать разницу между тем, когда работает Дух Святой и когда болезнь или дьявол работает.
После собрания вчера подошел кто-то ко мне и говорит, здесь, конечно, очень сильное помазание Духа Святого, но здесь тоже есть дьявольское помазание. Я говорю, кто приходит за Бога, то видит только Божье помазание, но кто приходит для дьявола, то видит и дьявола. Если ты пришел, чтобы видеть и то, и того, и другого, ты, конечно, увидишь его. Но если ты пришел, чтобы видеть Бога, я уверяю тебя, только Бога ты увидишь. Аллилуйя. То есть мы должны быть рассудить enemy, чтобы знать, что Бог делает. Если вы не будете рассудить enemy, когда кто-то трясется, потому что я начну предупреждать вас потихонечку. Видите, вчера я не говорил о проявлениях, которые будут. Чтобы ваша вера не была построена на физических проявлениях. Но я хочу, чтобы ваша вера была основана на ту работу, которую Бог будет делать в вашем сердце. Допустим, в нашей церкви уже не сюрприз, это уже не удивительно, когда люди смеются, допустим. Но вы будете видеть вещи, которые отличаются от смеха, допустим. Вы можете видеть людей, которые будут плакать истерически. Вы можете видеть людей, которые будут трястись неуправляемые. Вы можете видеть, которые будут делать очень многие вещи. Но вы должны знать в это время, что этот человек не одержимым бесом, но что Дух Святой его освобождает. Аминь. Поэтому не будьте нерассудительными. Не будьте нерассудительными. Это значит, мы должны иметь духовное познание. Это значит, мы должны иметь отличать вещи в духовном мире. Это значит, мы должны быть близко к Духу Святому, чтобы мы могли это делать. Если ты не близко к нему, ты не слышишь его голос. Ты только слышишь голос своего рассуждения. Ты только слышишь голос своего разума. Но голос своего разума здесь бесполезный, потому что твой разум всегда будет ошибаться. Тебе надо больше и более великий разум. Тебе надо разум, который не сходит с неба. Тебе надо разум Духа Святого, чтобы различать между духовными и плоскими, чтобы различать и отделить между духа и души. Поэтому нам надо быть близко к Духу Святому, слышать его голос, научиться ходить с ним. Я не говорю голос извне, какой-то слышать. Я не говорю о тех людей, которые говорят, каждый раз я слушаю это. Даже если они от тебя шагают, они должны слышать что-то. Это уже фанатика. Это уже фанатик. Как Бог говорит один раз, но за это один раз, это может достаточно для всю свою жизнь. А то некоторые люди, они говорят, Бог говорит, они могут слышать Бога 100 раз в день. Зато ты не видишь это в их жизни, что они слышат его. То, что они слышат, это вещи, которые не важны. Но кто из вас знает, что Бог не говорит, он не теряет время. Бог говорит важные вещи, которые могут определить свою жизнь и которые могут влиять на тебя во веки веков. Потому что если Бог говорит одну вещь, эта вещь приходит не только к тебе, она идет на небо, на небеса, и она утверждается на небесах. Корни его слова утверждено на небесах, чтобы она сбылась в нужное время. Поэтому если он будет говорить, допустим, иди готовить картошку, иди купи хлеб, иди это самое. Если он будет говорить такие вещи тебе, это Дух Святой тебе будет говорить. Через своего Духа. Но когда Бог говорит, как откровение приходит, как рема приходит, это то, что меняет свою судьбу, который меняет свою жизнь, который тебя делает. Он не будет делать свою работу своего разума. Но есть вещи, которые Дух Святой говорит, которые только Дух Святой может говорить. И чтобы различать Духа, это только делать Духа Святого. Твой разум никогда не может различать Духа. Если ты видишь проявления, какие-то двух проявления, твой разум не может сказать, что это проявление от Бога или это проявление от сатаны. Только Дух Божий может это различать. Поэтому он живет в тебе, чтобы вести тебя. Аминь. И видите, за кого я молился вчера и за кого я буду молиться сегодня,
Вещи начнут происходить через вас. Вы начнете молиться за людей, где бы они ни были. Это не важно, вы падали или вы не падали. Это не важно, вы чувствовали что-то или вы не чувствовали что-то. Но у вас будет просто больше помазания, когда вы начнете молиться или возлагать руки на людей. И вы можете видеть эти силы, когда они будут просто действовать в этих людей. Потому что мы будем распространять этот огонь. Не просто в этом городе, но куда бы Бог не пошлет нас во имя Иисуса Христа. Огонь Божий будет гореть среди нас, и это будет менять нас и уподоблять нас на Иисуса. Не просто физические проявления, но менять наши сердца, наши отношения, а самое главное, нашу любовь к Богу. Я хочу любить Иисуса. Я не знаю о вас. Я хочу любить Иисуса Божий. Я хочу любить его, уподобиться на него. Я хочу поступать по него. Я хочу мыслить как он. Если это ваше желание, это сбудется. И это прежде всего то, что Бог делает. Но для того, чтобы он это сделает, иногда ему надо расправиться с вашей плотью. Иногда, когда Бог приходит в силе, ваша плоть просто не выдерживает. Это то, что произошло со мной вчера. И даже сейчас я, чувствую это то же самое. Вот. Поэтому, когда Дух Святой просто наполняет тебя, просто твоя плоть просто немощна. Ты должен это понимать. И когда ты видишь, что ты качаешься или что-то происходит, не думай, что я потерял разум. Ты не потерял разум. Это Бог работает над тобой. Поэтому будьте рассудительными. Будьте рассудительными. Библия говорит, не будьте нерассудительными, но познавайте, что есть воля Божья. Вы должны познавать, что есть воля Божья. Как познавать через Духа Его? И есть вещи, которые в последнее время нам надо будет просто познавать постоянно. И в 18 стихе это пример того, что мы должны познавать. Почему мы должны быть рассудительными? 18 стих говорит, и не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь Духом. Видите, Бог только что говорил о том, что не будьте нерассудительными. То есть Бог только что нам говорит о том, чтобы быть рассудительными. И сразу после этого Он говорит о пьянстве. А какой связь в этом? Потому что есть вещи, которые Бог начнет делать, которые будут очень во многом похожи на физические вещи, которые люди делают в мире, которые дьявол делает. И это даже не дьявол, это автор этого всего, это Бог автор, но просто дьявол делает поделки. Пьянство в духе, это не дьявол придумал. Это Бог придумал, а потом дьявол придумал алкоголь. Чтобы имитировать этого всего. Поэтому, когда Бог говорит о пьянстве, не выпивайтесь или не напивайтесь вином, но упивайтесь духом. Это потому что Он говорит, не напивайтесь вином, потому что это есть вино, которое все люди знают, и это то, что они пьют, чтобы веселить себя. Бог говорит, что вы, верующие, вам не надо напиваться вином, потому что есть альтернатив. Потому что есть выбор другой. Потому что если люди часто говорят, как вы живете? Вы не пьете, вы не курите? Как вы живете? Но вам надо просто знать, что у нас есть альтернатив. У меня есть альтернатив. Лучший альтернатив. Это то же самое, что кто-то говорит тебе, почему ты не пьешь советский коньяк или советский шампан? Я говорю, зачем мне пить советский шампанский, когда у меня есть виски дома? Есть разница между советским шампанским и виски. Люди, которые в миру, они знают, что, да, конечно, зачем пить шампанское, когда виски там. Но это то же самое здесь, что нам не надо пить ни виски, ни водка, ни коньяк, ни чего того, что дьявол делает, потому что у нас есть то вино, которое идет прямо с неба. Поэтому мы упиваемся вином Духа Святого.
Zачем не коньяк, зачем не виски, это все дьявольские поделки. Есть чем не напиться. Я напиваюсь каждый день. Я могу напиться Духом Святым. Я могу напиться вином, которое Бог дает. Есть вино, которое Бог дает. Вы видите, что люди, которые пьют, они не просто так пьют. Есть причина, почему они пьют. Они пьют, потому что они хотят веселиться. Они пьют, потому что они хотят чувствовать себя хорошо. Они пьют, потому что им плохо. Они пьют, потому что они хотят поменять свое настроение. И Бог говорит, что не выпивайте с этим вином. У тебя есть что-то другое, которое ты можешь выпиваться, который ты можешь упиваться. Это вино Духа Святого. Если вино, мирское вино, может веселить человека, тем более Дух Святой, который есть небесное вино, которое Бог дает. Если Бог тебе объясняет, если Бог нам говорит и советует нам, что не выпивайте с вином, что есть что-то другое лучше, на самом деле неужели оно не лучше? Если Бог говорит, что не выпивайте с вином, но есть Дух Святой, которым ты можешь выпиваться. Хорошо. Многие из вас, послушайте меня, пожалуйста, у вас проблемы, мелкие проблемы происходят. Вы говорите, я сорвался. Стыд тебе. Или как это говорится? Стыд тебе. Позор тебе. Если тебе плохо, и ты говоришь, что я не знаю, куда тебя деться, я не знаю, очень выпиваться. Молодец, хорошее желание, что очень выпиваться. Но не вино же, не дьявольским вино же. Есть лучшее вино, которое Бог дает. Возьми от Бога и выпивайся до завтра, до послезавтра. Будь пьяным в Духе Святом. Не выдержал, сорвался. Незнание, это то, что тебя беспокоит, поэтому ты сорваешься. Давайте посмотрим это Слово Божье еще раз, 18 стих. И не упивайтесь вином, от которого бывает распутство. Вино это дьявольское, которое он дает. Только есть тот результат там. Но результат после твоего веселья, результат после твоего маленького разбросенного этого наслаждения, то, что будет, это только распутство в результате всего этого. Распутство. Hello! Распутство, конечный итог. Вот, Бог говорит, есть выбор, не выпивайтесь, не упивайтесь этим вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь Духом. Но исполняйтесь Духом, потому что от Духа Святого не бывает распутство, бывает что-то другое. Точно не распутство бывает. Но то, что бывает, когда вы напиваетесь Духом Святым, похоже по виду, по внешнему, на то, что бывает, когда человек тоже напивается вином, или водкой, или чем-то другим. Похоже, но не одно и то же. Если кто выпивается вином, проявляет распутство. Это человек тоже проявляет какие-то черты, но не распутство. Почему сравнение такое? И почему Бог говорит, что нам надо рассудить. Нам надо быть рассудительными между этими вещами, потому что они очень похожи между собой. Когда человек пьяный физически, иногда он не может выдержать. Потому что желудок полный, и это влияет на его систему, на его систему. Вот и он качается, и он падает. И он смеется и так далее. Он смотрит на самую старушку, которая в городе, и говорит, что красавица, иди со мной домой. Потому что он ничего не отличает. Он никакую разницу у него нет. Он даже не замечает. Я даже вам расскажу историю такую. Есть один человек здесь. Это мой водитель. Он раньше был пьяницей.
Он рассказал мне историю такую. Он говорит, что иногда я вставал утром, когда он в чужой квартире, или он убежал с чужими женщинами, и он говорит, с кем я был, боже мой? Я не скрываю, кто это, потому что он может подтвердить. С кем я был? Боже мой! Моя жена же 100 раз слушает. Потому что человек не видит ничего, он слаб. Дуракой стал. Но послушайте. Когда человек упивается вином, он делает нечто. Вроде бы что-то подобное. Но совсем не то же самое. Когда ты видишь человека, который... Я слышал об этом, что люди бывают пьяны в духе. Я видел некоторые люди, которые говорят, что они пьяны в духе. Я говорю, хорошо, вы пьяны. Но когда я был там в Канаде, не надо, чтобы кто-то мне говорит, что это человек пьяный в духе. Я просто был поражен. Я вижу, это человек пьяный совсем. Неужели человек... Я не верю, что это от духа... Неужели совсем... До святости пьяный. Я буду систему посмотреть, сунуть или как-то. Понюхать его рот. Может быть, действительно он что-то пил. Потому что настолько, действительно, как... Что не верится просто, что... Как это может быть? Насколько похоже на пьяный, на те, которые даже красный. Но зато такая радость, папа шакасабаба. Такая любовь. Если раньше бывает распутство от того вина, я вам потом перечислю то, что бывает в результате пьянства в Духе Святом. В результате того, после того, как человек пьет от Духа Святого. Это уже было. То есть, когда люди выпиваются Духом Святым, он начинает делать странные вещи. Может быть, падает, может быть, стрессоса, может быть, совсем не соображает, очень хорошо. Но Бог работает над ним. Поэтому, если ты очень забиваешь свои проблемы, если ты очень забиваешь свои проблемы, и ты думаешь, я это хорошо делал, когда я был в миру, я выпивал и все, я забивал до второго дня. Это ты можешь лучше делать сейчас. Просто подойди к Духу Святому и говори, Господь, наполни меня. Наполни меня. Дух Святой, наполни меня. Он это делает, ты не просто забиваешь эту проблему. Это проблема разрешается. Ты разрешаешь эту проблему, потому что ты вошел в завод, пивозавод Божий. И там Бог тебе дает не просто на маленькое время. Бог тебе дает не просто наркоз, или как это называется. Да, наркоза, который обезболивает тебе на 2 часа, а потом боль все равно возвращается. Это не то, что Бог делает. Бог тебе дает лечение. И избавление полное. Не наркоз, или как это у вас называется. Не наркоз, а он дает тебе лечение. В заводе Духа Святого. Аллилуйя. Это было в Библии. Деяния апостолов, вы помните? 2 глава, какой стих? Давайте откроем. Деяния апостолов, 2, 12-13 стихи. 12-13 стихи. И изумлялись все, и недоумевая говорили друг другу, что это значит. 13 стих. А иные насмехаясь говорили, они напились сладкого вина. Вы знаете, на кого они говорят это, что они напились? Они говорили это на учениках, на апостолах, что апостолы напились. Это, конечно, не может быть.
I kanesta wizneje, što anini napilis. Što s nimi slušilos? Ani bili napunjenim Duhom Svetim. Amen. I ni tolka eta, pashimu ani dumali što ani napilis. Slušajte suda. Pashimu ani dumali tak, pa dumali što eti ljudi pijani. Потому что их поступки похожи были на поступки пьяного человека. Так что если ты увидишь своего брата в церкви, начнет поступать как пьяный человек, не думайте, что он пьяный. Конечно, если там нету распутства. Видите, есть разница между человеком, который пьяный в духе, и человеком, который пьяный физически. Человек, который пьяный в духе, он вы только хотите смотреть на него. Блаженство приходит от него. Любовь такая. Они были, я был там, я просто смотрел, я не мог уходить. Я стоял до 12 ночи, просто смотрел на них. Серьезно, я не мог уходить. Такое благословение я получал. То есть, они не мешают люди, как другие. Они не бьются, они не говорят ерунду. Они пророчествуют. Они тещут в любви Божьей. Слава Богу. Слава Богу. Слава Богу. И здесь апостолы тоже были пьяны в духе. И люди думали, что они были пьяны физически. Но они не были пьяны физически. Библия говорит, поэтому мы с вами должны быть очень рассудительными. А давайте вернемся к Ефесянам. 5 глава. Я еще быстренько, потому что я еще буду молиться сегодня за вас. Я еще быстренько, чтобы мы посмотрели, какие качества. Я уже вам сказал, что когда человек пьяный физически, у него есть один результат – распутства. Но когда человек пьяный в духе, это не распутство, у него другие результаты. Какие? Давайте посмотрим. Вы уже открыли Ефесянам 5 глава. Давайте начнем считать с 18 стиха опять. И не упивайтесь вином, от которого бывает распутство, но исполняйтесь духом, наседая самих себя. Видите, когда вы исполнились духом, человек, который исполнит Духом Святым, он что делает? Наседает себя. Напишите первый признак. Когда человек пьяный, совершенно пьяный в духе, он не жалуется. Он не ходит с одной сестрой к другому брату и говорит, ты видишь, как мне плохо. Ты видишь, как я не могу разрешить свои проблемы. Ты видишь, как мне не повезло. Ты видишь, как мне все нехорошо. Это человек входит в духе, и дух берет полный контроль над ним. И он начинает петь в духе. Он начинает наседать самому себе. Он начинает псалмы себе говорить. Аминь. Он наседает себя. Это значит, если у меня есть или возникают какие-то поводы, чтобы я жаловался, если у меня возникают какие-то поводы, или кто-то меня ругает, или кто-то меня, это самое, раздражает, что я делаю на его раздражение? Потому что я исполнен Духом Святым, я наседаю себя. Очень многие из вас, когда кто-то раздражает вас, или кто-то делает что-то против вас, вы обижаетесь. Или вы бьете их обратно. Это потому что вы не исполнены Духом Святым. Человек, который исполнен Духом Святым, он не делает что-то обратно. Он использует этот момент, эту ситуацию, чтобы себя наседать. Поэтому будьте исполнены в духе, и я вам скажу, как вам знать, если вы не исполнены в духе или нет. Это не обязательно физически. Физически это всего лишь результат. Видите, очень много пьяные люди. Правда? Но не все пьяные делают, физические гадости, распутства физические. Хотя они пьяные. Я помню, когда я видел, в своей жизни видел только 2 человека, которые пьяные, которые валяются на улицу как здесь. Только за всю свою жизнь дома у нас, только 2 человека я знал. Не то, что другие тоже не пьют.
Но когда они пьют, они идут спокойно домой, и лягутся спать до завтра, когда это все проходит и все. Они тоже пьяные, но они не делали распутства. То есть мы можем быть исполнены Духом Святым постоянно. Не обязательно, что мы делаем что-то физически, которое видно. Поэтому не обязательно падать, не обязательно это, но быть исполненным Духом Святым, это повеление Божье. И если ты такой, который исполненный Духом Святым, ты будешь назидать себя во всякой ситуации. Когда все плохо, когда они повышают цены, когда они выгоняют на улицу, ты будешь всегда найти поводы, не чтобы жаловаться, не чтобы ругаться, но чтобы назидать себя в вере и в Духе Святом. Это первое. Человек, который исполнен Духом Святым, будет назидать себя. Библия говорит, назидая себя, самих себя псалмами и словословиями, и песнопениями духовными, поя и воспевая в сердцах ваших Господу. Пея и воспевая в сердцах ваших. Пея и воспевая в сердцах ваших. Поя и воспевая в сердцах ваших. Это второе, что человек, который исполнен Духом Святым, будет делать. Вы будете всегда, человек, который исполнен Духом, он не может молчать все время. Человек, который исполнен Духом, я еще не видел такого человека. Они могут молчать так, физически так, может быть, они не говорят, но внутри их дух работает, как машина. Они, может быть, малословные люди. Они воспевают. Видите, это тоже заметили в вашей жизни. Когда вы сами духовные, когда вы действительно исполнены Духом Святым, вы заметите, что очень часто вы даже только потом поймаете себя в том, что я же молюсь, я же пою, я же что-то делаю. Потому что вы даже не знали, когда вы начали, точно как и пьяный человек. Он не знает, когда он что-то делает. Человек, который действительно исполненный, он не ходит таким грустным и озабоченным, как будто все проблемы Киева на него плеча. Забудь об этом, если ты действительно исполненный Духом Святым, если ты действительно бываешь заводом Духа Святого, вина Божьего, ты будешь веселый всегда. Потому что ты всегда будешь петь в своем сердце. Это не обязательно, что тебя должен быть голос. Или ты должен закончить консерваторий. Потому что там не написано, что ты будешь петь в церкви. Там написано, что ты будешь петь в своем сердце. Сколько ты поешь в своем сердце сегодня? Вы видите, однажды, когда я только что, еще не очень долго в Боге, я помню, что у меня это было в начале, а потом это потерялось. Знаете, когда я спал, я стою утром. Я даже не знаю, когда я встаю утром, поймал, что я пою. Это значит, даже во сне я пою. Такая радость, такая легкость, когда это бывает. Но когда этого нет, встаешь утром, лежишь, ты стараешься молиться, твои мысли везде. Потому что человек не исполнен духом. Но моя старшая сестра дома однажды мне сказала, с тех пор, как я покаялась, она в огне такая. Я думаю, что Бог мне даст возможность, что она приедет сюда однажды к нам. Она в огне такая женщина. Она просто, я обожаю, она для меня пример. Это моя старшая сестра. И она говорит, каждый день, когда я стою утром, я вообще-то как будто песня мне будет каждое утро. Каждое утро, когда я стою с песнями в устах. Радостный, как цветок, как роза. Не упивайтесь вином, но напивайтесь Духом Святым. Это второе. Во-первых, что он будет делать, если человек исполнен Духом Святым? Будет назидать себя. Во-вторых, будет всегда петь Богу в сердце своем. Будет всегда найти поводы просто прославлять Господа. Даже если он не знает песни, он будет петь в духе. И я вам расскажу такую ситуацию.
Когда еще при коммунизме, в 86 году или в 85 году, в Беларуси, Минске, один брат там было запрещено такие церкви. Там была только коммунизм. И они не верили, они учили, что тогда Бога нет. Короче, этот брат ходил на остановке. Зимой так холодно. Потому что когда ты дышишь, даже тебе тяжело, потому что тогда тогда была суровая зима. А брат ходит, а все равно ты ждешь трамвай. И он ждал трамвай, и он просто ходил там на троллейбусе. Шаларама косирандая. О, молама бансо котара мокосара бабашианду. Iya yala mosia marama kasia lara. И морома касие морома катия лориама. И все люди, которые в остановке, трамвай на остановке, они просто смотрели на него. Они не поняли, что с ним. Человек крещен Духом Святым, а потом конце концов один из них, мужик, подошел к нему, конце концов, не видишь. Подошел к нему, он говорит, что негр, слушай сюда. А он стоял, потому что он африканец, поэтому его называют негром. Поэтому он стоял, он говорит, ты, конечно, видимо, что ты уже... Потому что для его восприятия слишком много проблем в мире, о чем можно думать, что у тебя нет о чем думать, да? У тебя нет, да что ты уже шокнулся, негр. Иди отсюда. Он не понял, что человек исполнен Духом Святым и воспевал себя в Духе. Вау! Я хочу такую жизнь. Жизнь радостная. Жизнь, которая не печальная. Несмотря на... Даже если вся проблема всего мира на меня, это никогда не скажет по мне. Потому как я верю. Потому что я всегда нахожу убежище в его присутствии. А его присутствие удаляет все эти скорби. Его присутствие уничтожает все эти заботы. Они есть, но пускай они существуют у себя. Я живу со своим Богом. Человек, который исполнен Духом Святым. Исполнен Духом Святым. Исполнен Духом Святым. Аллилуйя. Следующее, что будет, если человек исполнен Духом Святым? Давайте посмотрим 21 стих. 21 стих. Человек исполнен Духом Святым. Повинуясь, Библия говорит, человек, который исполнен Духом Святым, повинует друг другу в страхе Божьем. Видите, многие люди уходят, их нету, когда Бог приходит, чтобы им помочь. Многие люди не приходят в церковь, когда Бог приходит. Многие даже приходят, но они уходят до того, как их благословение придет. Человек, который исполнен Духом Святым, ты это видишь не просто потому, что он смеется или он плачет, ты это видишь, потому что он поет себе.
Ты это видишь, потому что он назидает себе. Ты это видишь, потому что он третий, что мы говорили. Это не третий, это четвертый. А? Он благодарит Бога во всем. Это третий, который мы должны говорить. Человек, который... Я это не сказал еще, да? Человек, который исполнит Духом Святым, должен быть полный благодарностью Богу. Во всей ситуации он что делает? Благодарит Бога. Это третья ситуация. Если вы исполните Духом Святым, вы будете найдете, чтобы не случилось, вы слава тебе, Господи. Даже если ваша плоть говорит противоположное, слава тебе, Господь. Слава тебе, Господь. Вы будете найти причины, чтобы благодарить Бога. Благодаришь ли ты Бога, когда тебе совсем плохо? Когда груз и мира сегодня, как будто они тебе уже давили до конца. Когда как будто уголки со всех сторон тебя колют. В этой ситуации, вы знаете, что я делаю? Я иду ночью, я не могу спать. Вы знаете, почему я не могу спать? Не потому что мне плохо. Не потому что я, чувствую эти боли. Я чувствую эти боли, но потому что я хочу использовать это время, чтобы использовать возможность этой боли, чтобы воздавать Богу хвалу. Когда мне совсем плохо, тогда я просто стою и больше благодарю Бога до конца. Пока эта боль не исчезнет. А когда я просто стою и благодарю Бога и поклоняюсь Богу, тогда все проблемы уходят. Мы говорим о признаках. Мы говорим о признаках человека исполненным Духом Святым. Человек, который исполнен Духом Святым, не только имеет внешнее проявление этого исполнения. Человек, который пьяный, когда он начинает бить сюда, да? Это всего лишь проявление того, что уже произошло, что-то уже случилось с его разумом, правда? Он уже терялся, поэтому он начинает так делать. То же самое в духе. Когда вы пьяны в духе, Бог уже работает над вашим сердцем. Вы уже изменены внутри. Изменены в какие области? Тому, что вы назидаете себя. Тому, что вы радостны. Тому, что вы воспоете себе, самому себе, псалмы и песнопениями каждый раз. Если вы исполнены, даже до того, как вы начнете туда, но прыгать и так далее, это потому что действительно внутри, ваше сердце уже расположено, то благодарить Бога за все. Человек, который исполнен Духом Святым, 21 стих говорит, повинует другому человеку. Люди, которые исполнены Духом Святым, повинуются друг другу. Не просто лидеру. Не просто лидеру домашней группы. Не просто пастору. Но Библия говорит, что друг другу в страхе Божьем. Я в своем направлении, как я могу, как я должен, я повинуюсь вам тоже. Когда я слушаю вас, когда вы говорите мне, я жду, я говорю, я слышу вас, чтобы дать вам почтение какое-то. Потому что Библия говорит, что мы должны, это не важно, пастор или прихожан, мы должны повиноваться друг другу в страхе Божьем. Я вижу Христа в вас. Потому что я исполнен Духом Святым. И если ты исполнен Духом Святым, потому что ты исполнен Духом Святым, ты не хочешь проявлять свое превосходство перед людьми. Ты не хочешь сказать, что вот я здесь самый главный человек, поэтому обращайте внимание на меня, или что-то произойдет. Вы говорите, слава Богу. Даже если человек приходит и говорит, что ты никто, я сам... Да, слава Богу, аллилуйя, ты, конечно, давай. Потому что я не спорю, я не очень спорю с этим человеком. Когда я был в Англии, в Канаде, там, на самом деле, если я вам честно скажу, кроме там, где пробуждение идет, да? Кроме там, где пробуждение, в другие церкви, где я был в 3 церквях, если я скажу честно, я думаю, что если любой член нашей церкви, который серьезный член нашей церкви, пойдет туда, он может заменить их пасторей. Это не баптистские церкви, это не
katoliczki cerkwi. To jest cerkwi, gdzie Duch Święty przywódzący, gdzie Duch Święty jest i tak dalej. No, unde tabu, że nie to agnia etawa. No, bez agnia eta się przeważa w religię i formę tylko. Ja papalwu одну молитвенную группу. No, они встают полшестого каждое утро и молятся. И они меня пригласили туда. Я попал туда. Я думал, что они здесь, может быть, кто-то умерли. Какая-то трагедия. Это люди, которые исполнены Духом Святым, люди, которые крещены Духом Святым. Как будто они, Боже, аллилуйя. Как будто они боятся друг другу. Потом Дух Святой мне говорит, что нет, я не должен, это получается подавление, они это подавляют мой дух. А я знал, что это у меня праведный дух. И я начал молиться просто, как я есть, как я бы делал в своей церкви. Я начал просто делать, молиться просто как себе, как я. Когда я был свой я, там все они оживились. Все начали, Дух Святой так зашел, все начали рыдать сначала. Они просто упали на свои колени, начали рыдать, и начали плакать Богу, призывать его. Дух Святой зашел туда, что когда я уже не выдержал, они продолжали. И кто-то думал, что из-за этого я должен выйти и проповедовать. Я говорю, нет, я не буду. Потому что я ощущу, может быть, в этом есть какая-то недостатка. Но я не хотел показать, что видите, какие вы. У вас здесь есть деньги, у вас есть все, а вы так живете. Но я так сказал, что, ну, слава Богу. Может быть, они это не знали, но слава Богу, что я мог это им дать. Но я не хотел показать, что я, может быть, что-то имею для лучше или что-то так. Я хочу быть смиренным перед ними тоже. Библия говорит, человек, который исполнен Духом Святым, он не ищет своего. Он даже рад посчитать другого выше себя. Аминь. Вы должны быть таковыми людьми. Я уже вам сказал, что те, за кого мы молились вчера, и мы будем сейчас молиться за тех людей, я буду молиться за все, у кого есть служение в церкви. И Дух Святой зайдет на нас чудесным образом. Дух Святой зайдет на нас, и Он будет освежать нас, и Он будет дышать просто на нас. Но, братья и сестры, слушайте сюда. Алло? Когда вы просите у Бога, чтобы Он прикоснулся к вам, прежде всего, вы должны спросить, чтобы Он работал с вашим сердцем. С вашим сердцем сначала. И будет проявление разные. И не обращайте внимания на проявление другого человека. Пускай Бог меняет тебя. Не говори, что кто-то нуждается в изменении, но ты нуждаешься в изменении. Давайте все просто поднимем наши руки к Богу. Господь, я хочу быть пьяным в Духе Святом. Я хочу быть исполнен Духом Святым. Дух Святой, Господь, наполняй своего народа. Дух Святой, приди, наполни свои сосуды. Во имя Иисуса Христа,